Роберт Рождественский. Стихотворение «Кладбище под Парижем». Малая церковка, свечи оплывшие, камень дождями изрыт добела. Здесь похоронены бывшие. Бывшие. Кладбище Сен-Женевьев-де-Пуа. Здесь похоронены сны и молитвы. Слезы и доблесть, прощай и ура, штабс-капитаны и гардемарины, хваты полковники и юнкера. Белая гвардия, белая стая, белое воинство, белая кость. Влажные плиты травой порастают, русские буквы. Французский погост. Я прикасаюсь ладонью к истории. Я прохожу по гражданской войне. Как бы хотелось им в первопрестольную въехать однажды на белом коне. Не было славы. Не стало и родины. Сердце не стало. А память была. Ваше сиятельство, их благородие. Вместе. Сен-Женевьев-де-Буа. Плотно лежат они, вдоволь познавшие муки свои и дороги свои. Вроде бы русские. Вроде бы наши. Только не наши, скорее. А ничьи. Как они после. Забытые. Бывшие, все проклиная и нынче и впредь, рвались взглянуть на нее, победившую, пусть непонятную, пусть непростившую, землю родимую, и умереть. Полдень, березовый отсвет покоя, в небе российские купола и облака. Будто белые кони мчатся над Сент-Женевьев-де-Буа.